Город Луганск, центр города, 22 июня 2014 год. Мирный город когда-то был, сейчас получается, что это граница, грань мира и войны. Здесь собрались Люди немножко с разных концов бывшей единой страны. Вот, хочу представить человека, он скажет, что он хочет сказать сегодня, в тот день, 22 июня, когда когда-то началась самая страшная в истории человечества война. Меня зовут Руслан, пришемей Коцаба. Я специальный корреспондент 112 каналу. України. Я єдиний акредитований кореспондент центральних українських каналів. Так, на жаль, сталося. І я, користуючись нагодою, хочу сказати, що я сюди їхав з підозрою, що ми живемо в полоні міфів. Тобто, і з однієї, з другої сторони, міфи і пропагандистські такі штампи. Я для себе ці пропагандистські штампи зняв. І я своїм відео, яке я тут назнімав, знімав і з яким я буду, буду мати час, буду монтувати, будуть сюжети, будуть тому подібне. Я докажу, що ці міфи мають починатися, розвінчуватися нами, журналістам, бо ми їх і створюємо. Тепер стосовно 22 числа. У нас, звичайно, я з Західної України, я з Воно-Франківська, родом і там прожив 48 років. Справді тим, що в нас це сприймають як війна між Гітлером і Сталіном, і, грубо кажучи, нам ця війна принесла більше горя. Бо тому, що постраждали і від тих, і від тих. Але суть чому, що на війні найстрашніше, коли гинуть мирні люди. Коли гинуть військові, це зрозуміло, вони зброєю, вони, в принципі, герої і з одного і з другого боку. А коли гинуть мирні люди, або так, як тут двоє російських колег, журналістів, мирні, теж мирна професія, це неправильно. І тому я користуюсь нагодою, закликаю військові. Ви, якщо між собою воюєте, робіть все, щоб мирні не гинули. І взагалі, якщо є можливість до політиків. От сьогодні перший, перша неділя, перший вихідний за два місяці, коли в Луганську, слава Богу, нічого не трапилося. Реально, це дуже гарний стан. Працюють фонтани, ходять люди, між собою спілкуються. Всі заскучилися, всі мріють, щоб так було постійно. Тому і тут, і в нас на Західній Україні перший тост при кожному застілі за мир. Тому політики, ви якось трохи... Ну, включайте разум Да, да, вы что-то думаете? О да нас <с> думаете, да, пожалуйста а Все-таки да. на Западной Украине люди не хотят войны не понимают, что это войны, которые делают политики простые А в чем мы отличаемся? В чем? Западная Украина, Восток В чем мы отличаемся? Не худи, не худи Я не могу понять, почему должна его ненавидеть Почему он должен ненавидеть моих людей, детей Как это жить? Александр, я тебе скажу такую речь Я ж журналіст, скажімо, я знімаю і тих, і тих. Тобто я два тижні тому знімав Айдар. Вони дійсно за ідеї теж, вони теж за Україну. Але я їм пояснював, що той міф, що буцімто вони тут воюють з російськими найманцями, яких я тут ну чесно не побачу. Може вони десь і є. Я особисто не бачу, тому я не можу коментувати, то, що я не бачу. Чеченця я ні одного не бачу. Бачив вчора одного арміїна біженця старенького. Я в нього взяв класне бліц інтерв'ю. Тому я чесно кажу. Вся проблема как раз... Не в людях, бо люди однакові, що на заході, що на сході. Проблема в політиках. От політики нас хочуть розсварити. Один там інтерес має Путін, бо тому що якби ми тоді, поки в стані війни, ми нікуди не вступимо. Е, Порошенко має можливість, тому що вибори і кожен під час виборів хоче показувати, як він вручає на передовій гранат, ну ті медалі, там грамоти. А реально, не, да, да, а реально люди хочуть спокійно піти зранку на роботу, прийти з роботи, да. випити пляшку да. пива, включити телевізор і дивитися на війну тільки по телевізору. І футбол. В серіалі. <клес> да, і футбол. І тому я вважаю, що... Ми ну, якщо... будемо виясняти отношения і ментальні різності на футбольному полі. Нет, да, не, краще ну, шукать да, тоже. Не, краще, шукати пиво. те, что нас объединен, не с те, что пиво нас разъедная. Да, львьское пиво нас объединено. Ну невкусно, но это нормально. Да, я хочу сказать, я хочу сказать, что тоже уроженец для города Суходольска. Да, я уроженец вообще Украины, Краснодона. И вы знаете, что матеря я хочу вам сказать. Мы вас не ненавидим, мы вас не презираем, мы любим... Как плачете вы, так плачем и мы. Вы своих хороните детей, мужей, детей плачете. Мы не с даже. вами рыдаем. Я так рыдаю, что я уже устала пить успокоительно. Мы и своих рыдаем, тоже оплакиваем, мы тоже рыдаем. Понимаете, у нас нет разницы. Украина Запад, Украина Восток. Мы все люди, люди, мы вас любим, обожаем. И вот в такое время, когда мы должны друг друга поддерживать, мы не можем друг друга ненавидеть. Нам не за что ненавидеть друг друга. Я не могу ненавидеть тех людей, которых я не знаю. За что мне их ненавидеть, за что? Вот этого мужчины. За что красивый, симпатичный стоит парень? Как хоть он Спасибо западной за Украины? Да. У меня у мужа родители Западной Украины. У нас папа мама. Ну как мне их кого мне их не Ребята, Мы плачем Извините, и любим вас то, все. что я вам сейчас скажу, у меня папа Ивана франковский Вот Это оказывается э -э -э земляк, да. земляк нашего вашего как, как Руслан. Руслан. Руслана, да. Родился я в Ивано-Франковской области в Соловолосево. Может быть, кто-то знает я, Нет, я, я. Мама у меня Вологодская, с Великого Устьева. Встретились они, я на Казахстане живут по комсомольской путевке здесь. Братья мои. У меня есть там и братья в Ивано-Франковской области. Привет у нас смотри, к вам, передавай. Дай Бог Нет. вам здоровья, счастья вам и всего вам. Не знаю, все, что пожелать. пожелаете. Я не хочу ничего, никаких междуусоб, ничего. Любите друг друга. И мы не Ва хотим, чтобы умирали Дуду. ваши ребята здесь, да не хочу я, я не хочу, чтобы умирали. Дворачные добавлю. Не хочу ребята, чтобы да. умирали да. Вот те, Но которые стоят да здесь. Я не хочу, чтобы умирали ребята, которые стоят там. Не надо, ни тебе, ни мне. Это никому не надо. Это лишние слезы матерей, жен. Вот это детей, дети детей, сироты. Детей, не детей, надо да, этого. Вот Вообще-то, политики, подумайте о том, что вы делаете. Нас не, не, не можете. Да, и мы вас башкой думать. Не Уйдите да. нахрен на русский. Пускай говоря. сами идут на фронт. Пускай идут сами А на детей правиль. своих а не а пустят, пустят, а вот это другой разговор. Рейт он рейт хрен пустит. Поймите нас, как было месяц-два назад мы были друзья, братья. А сейчас бабки платят коломойцев или кто там платит на этом показывает там это самое бабло и они сюда идут просто за деньги их берут они за деньги идут стрелять в нас. Не зачем? Давайте искать то, что нас примеряет. Можно ну, такой момент сказать. Не, Когда ну, было наводнение у вас, помните, да, мы да, Донбассом да. помогали и все время собирали помогаем. вам помощь. Я, я и, ничего за... плохого не хочу. Я это, уверен, что я и просто, у вас я, есть я, люди, которые Я, я просто говорю. Следующие свои репортажи буду делать из Донецка. Если все будет нормально, если мне, я думаю, Донецкие дадут мне аккредитацию, как и дала Луганская народная республика. Я еще хочу сказать, пока еще есть шанс вот 27 как бы прекращения мирного э, периода, Хорошо. да? Наступила И если меня. они там договорятся, я сейчас еще вот здесь, в Луганске, в Славянске уже этот момент ожесточения пропустили. Славянский, да, а вот здесь еще в Луганске есть возможность обмениваться живыми пленными, а не отрезанными головами, как это было, скажем, в Абхазии, в Осетии или в Чечне. Я вот это слава. самое главное. Пока еще нет разочарования, и не от нас, понимает, вот куда, ты журлист, куда, я журлист, куда, зависит куда, куда показать, что это нормальные люди, чтобы когда стреляли, я думали извини, вот, девчата нашей чуть поскромнее, Украины. я говорю, пожалуйста, они просто еще правительство, не еще не знают, не, не куда засунули нос. Это все-таки Донбасс. Бомбить, Мы пожалуйста. каждый день, я шахтер. Ну вы как, на своей земле как, точно так, да, если враг пришел, у вас Я могу это на камеру сказать, вот ты Я могу это на камеру сказать. у нас? Я был активный участник Майдана. Правда, в якості журналіста. От я, я вам чесно скажу, що якщо б в нас під час Майдану, ми теж захопили обласну адміністрацію, СБУ, забрали кучу зброї, але якби нас на Майдані постріляли, реально, я гарантую... Е, да, я гарантую, що тоді було б теж ЗУНР, тобто Західна Українська Народна Республіка, теж були б сепаратистські тенденції, бо тому що так ми устроєні, що кожен думає від'єднатися від болю, від біди. Ну, це так устроєна людина. І тому я вважаю. Просто розумієте, в нас був момент, я поясню, от коли СБУ, СБУ захопили, одне діло, коли бряцати зброєю, ну, типу, якби угрожай, так? Так красиво сказав, бряцати. А друге а а діло, коли просто вже її застосовувати. Ми той момент не дійшли, ви цей момент переступили. На вас більше зараз відповідальність. Поэтому, Ні, ну на вас зараз більше відповідальність, щоб ви, oh, yeah. як щоб воно не Ми пішло ще далі. Терпимо. Ми ще і це все терпимо, розумієте? Раньше тут очень Вот, завтра... Мужчина, мы не Ждем, ждем когда идти? это закончится. Хотим от мира. Порошенко это пропозиция. Я не знаю, как назвать. Не, ну, поверь, ну, про пропозиция. Как бы только было проблема у Порошенко, да. это совсем не Порошенко не самое главное. Я так считаю. Что... Ага. Самый ага. самый а, хлопцы-хлопцы. Добро. Тогда пожмем друг другу руки. Мы хотим И. мира. Мы вас целуем, Западную Украину мы обожаем. Так что да. и вы там перемирие. Держите за нас. Всех не, ну, вот реально, руки, я, ну, я работаю я журналиста. Я вы... на другой тижне еду в Донецк. Потом, дай Бог... Э... вы там передайте, что мы не хотим войны, пожалуйста. Ну, если, Очень, если они, если во они хотят войны, они ее не получат. Мы не хотим, Мы не хотим детей, что мы будем стоять до последнего. Кстати, э, стоять до последнего. Нужно все время, если стоять до последнего, это означает, что все равно, чтобы мирные не гибли. И чтобы мирные люди не были... Чтобы щитом для политиков, щитом для военных. Это вчера мало. летит фонарик, красивый, а знаете, мирный фонарик, который китайский, китайский да, он летит. и же? дети В стоят, говорят, мама, смотри, как от снаряд, да. говорю, как снаряд, девочки. Я не хочу. Они как ну бросились, ну, дети начнет... кидаются на фонарик. Я знаю, куда записаться. Вы расскажете это.